Ты записываешь, ты же ничего не нажимал, да? Красненькая кнопочка Да такая. все горит, давай. Массовку видно? Нет. Давай. Привет, ребят, я в аэропорту Борисполя. Сейчас провожаю ребят в Китай на 2-недельный буткемп. Я с ними не полечу, они будут тренироваться без меня, но я воссоединюсь с ними уже поближе к групповому этапу и буду для вас освещать International. Все. Я хотел взять, короче, в Китае, в зальчик. Каждый день буду бегать. Еще во время игр, когда будете играть, буду в наушники одевать и себе там какую-то музыку. Да, Андрюха, Хардрок. как обычно, так просто можешь не смотреть. Да? Не, Мияги чисто врубать. Попить есть какое-то? Ты не поверишь, Андрюха. Опа. Освежает. Слушай, Андрюк, ну давай в целом подытожим этот сезон. Каким он был для тебя и для твоей команды? Фух, ну слушай, конец сезона еще можно будет оценить после инта, но вот именно если взять сезон DPI для нас, да, сложным очень выдался. То есть 5 мажоров было, 5 квалификаций на мажор. Но самое сложное было квалификация на инт. Если до этого ты где-то проигрывал, ты понимал то, что ладно, там еще есть квалы на другие турниры, еще будут квалификации на инт. Но здесь ты понимал то, что нет, не ладно. Как бы если проиграем, это плохо. Поэтому в какой-то момент в групповом этапе я очень переживал. Особенно там, когда начали 0-2. И вот в плей-оффе, наверное. В плей-оффе, когда мы все-таки упали сразу в нижнюю сетку против Веги. Они как-то мощно выглядели. И я видел то, что с такой игрой сложно будет забрать этот слот. Но я знал то, что это не тот уровень, который мы показываем, потому что у нас тренировки были очень продуктивными, и я знал то, что ребята могут сыграть намного круче. Они просто переживали еще как-то какие-то такие ошибки были непонятные. И вот там, наверное, был момент истины, когда мы упали в нижнюю сетку. Я поговорил с Акбаром, то есть и сказал ему то, что я просто чувствую нереальную уверенность и хочу сесть на драфты. Плюс я понимал то, что это его разгрузит. И еще при всем при этом даст какое-то новое дыхание. Вот это был самый такой переломный момент истины. Летим на Инт, 10 часов перелета впереди. Сначала 2 в Стамбул, а потом 10,5 в Шанхай. Класс. Ладно, рассказывай вообще, как настрой перед Китаем? Да нормально, сейчас буткемп еще будет. Потренируемся, играли в онлайне. Все нормально. Заехал только что в офис, посмотрел на тегис и понял одно. То, что будто не хватает второго. И захотелось перевести еще один. Надеюсь, перевезем. Что для тебя было сложно в качестве тренера? Потому что это все-таки подход какой-то к ребятам. Это где-то навязать свое мнение. Да. Одно из сложных, это, наверное, найти нужные слова. Вот, знаешь, после проигранной игры, либо же просто перед матчем, то есть как-то это не так просто, как кажется, сказать какие-то воодушевляющие там слова, речи, это должно быть от души, и это должно нести с собой как бы такой смысл, чтобы ребята это почувствовали, чтобы это на них повлияло. Вот это, наверное, одно из самых сложных. Я на протяжении года старался над этим работать и считаю, что именно к концу сезона у меня прям уже круто получалось. В прошлый раз у нас не получилось пройти этот путь вместе. Почти как и в игре. У нас четверка споткнулась и все. Мы проиграли. В этот раз наша цель какая? Пройти эту дистанцию вместе до конца и при этом без потерь. То есть, чтобы минимализировать риск, предлагаю просто там, где песок и трудно ехать, просто пешком идти. Что я могу сказать? Мы должны это сделать. Все. За Андрюху! Будьмо! Крутяк. Первые квалы на мажор объективно, то есть мы недостаточно хороши еще были. Мы только сыгрывались, у нас было несколько стратегий, но вот в каких-то таких моментах, я просто даже помню первое наше поражение, когда вся команда сидит и молчит. Такая гробовая тишина, я даже сам боялся что-то сказать. Нам нужно было время, чтобы научиться бороться, с такими моментами. Потом отборочные на минор, мы без проблем прошли. На самом миноре нам опять же не хватило. Не хватило вот этой моральной составляющей. Финал, в котором мы ведем 2-1, и нам нужно выиграть всего одну игру Tigers. Но мы умудряемся 2 последующие игры проиграть, то есть они нас просто в какой-то момент, сломили.
переиграли и все, на первый мажор не попали. Дальше у нас был квалификация на Чунцин, да, получается. И там была вот эта ситуация обидная, связанная с интернетом, связанная с техническим поражением. Короче, такие дела, ребята. Приехали мы в клуб, а нам сказали ГКВП. Это немножко по морали ударило. Мы на следующий день против Empire честно не ожидали, то, что они круто сыграют, пикнут Магнуса Фантомку. Они нас очень сильно удивили. Тогда еще ситуация была такая, что только 2 команды из группы выходило в плей-офф. Ну, это был такой откровенно тильт, потому что мы круто готовились, но вот эти какие-то ситуации, они просто нам не дали пройти. К нему когда закончится. Ну и дальше берем уже вот самое такое дно, наверное, да, вот во время сезона. Это вот эти квалификации на минор, где мы с опенквалы просто вылетаем от какой-то команды, где я просто помню, там казах на МИПО, Ласпик переехал нас. Ну, как можно было накосячить? Ну, типа, как можно было, ну вот, все. Ну, короче, это тильт. Тильт жесткий. Все уже как бы, опять же, куча хейта, то есть, знаешь, то, что люди просто ждали каких-то таких моментов. Юль, вот когда Андрей улетает, ты переживаешь? Да, всегда. За что больше всего? Ну, я понимаю, что для него всегда это ответственность, большая ответственность. И то, что, ну, грубо говоря, когда мы рядом там я его могу поддерживать, а на расстоянии это намного тяжелее. И, если честно, я даже не то, что за него переживаю, а больше за команду, потому что, ну, если что-то не так, Андрей это тяжело переносит на себе. А, естественно, если плохо ему, плохо мне. Поэтому я всегда держу кулаки и мысленно стараюсь, ну, быть всегда с ним рядом. Несмотря на то, что мы-то не отобрались на мажор и минор, мы прошли на такой как бы крупный лан, где сыграли против топ-команд и хорошо себя показали. Мы заняли 2-е место. И это было для всех такой надеждой, то, что действительно мы можем. То есть мы можем, все, что нужно время и тренироваться. Прошли на мажор в Швецию, все помнят, что выступить у нас не получилось. Не прошли этот первый раунд, БО-1, там были свои косяки по драфтам. И из-за этого отлетели. Ну а дальше вот там такое уже везде на тоненького. Квалы на Диснейленд мажор, где мы не попадаем. Проблемы в команде, то есть у Акбара там свои как бы сложности были, ему нужно было какое-то время отдохнуть. На самом деле, то, что мы с Мишей поехали как стендином в Мумбаи, там с Чувашом, с Мишей сыграли очень, я считаю, достойно. Зашли в топ-3, могли вполне выйти в финал. Отель то, что на супермажоре. Шангри-Ла. Welcome to the Shangri-La Pudong. Providing idyllic luxury in the heart of the Shanghai metropolis, Shangri-La Pudong is an... Там очень красиво. И там еда. which to savor fine foods. Европейская, китайская, суши, осьминоги, мороженое. Там все есть. И там набережная очень красивая. Класс. Я знаю, где я буду есть все эти дни. В прошлый раз, правда, тогда 2 китаянки дрались. За еду? За лобстера. Они друг друга. Ну, было смешно наблюдать. Мы сидели, ели в это время, а 2 китаянки между собой дрались. А шоу сразу. Значит, Да? хлебозрелище. Ну и что у нас? Эпицентр. Эпицентр, тут уже вот все увидели начало новой эры. Вот с приходом Бакыта у нас намного круче пошла игра. Достаточно вспомнить, сколько игр мы сыграли против БП по ходу квал. 11 карт. Там просто рубилово лютое было. И Данчик, наверное, помимо Бакыта в этом плане себя тоже показал очень круто, потому что Нун, да, всегда был вот якобы на голову выше всех. А тут и Дан играет с ним на равных, и на своих сигнатурных героях он ничем не уступает. Но не хватило, то есть вот финальная какая-то игра, да, и у нас, то есть просто, не знаю, не хватило сил, чтобы победить. Но это нас никак не сломило, мы продолжали готовиться и знали то, что квалы на мажор мы сможем победить. Последние игры против Винстрайк мы играли уже максимально собрано. Тут больше проблем было в нас, то, что мы так поздно собрались. И оказавшись только на грани вылета, мы стали уже действительно играть на максимуме наших возможностей.
Ну, все это было нелегко, но это кайфовое ощущение, когда это все было все не зря, и по итогу мы прошли на чемпионат мира, и должны теперь в любом случае достойно выступить, показать то, что мы не зря сюда попали. То есть от нас многие люди не ожидают каких-то сверхрезультатов, и я считаю, даже это плюс, так лучше. Возможно, меньше давления какого-то будет на команду, но я верю в то, что мы можем выступить достойно. Понял одно, то что нельзя никогда в день перед вылетом планировать какие-то дела. Короче, кошелек потерял. И очень необычная история была. Я там и успел в отделении полиции побывать. И кошелек вернуть успел. В общем, Его всё нашли? Или как? Да, получилось найти. Все хорошо закончилось. Подробности рассказывать как бы не буду. Будете скучать по мне? Недолго. Не знаю, у меня сейчас все четко в голове, знаешь, по полочкам разложено. И мне нравится с таким майндсетом, то есть ехать на главный турнир года. Притом нам очень повезло, мы последние дни играли с сильными командами на тренировках, мы играли много с Liquid, очень много, играли с ВП. И исходя из наших игр, я могу сказать то, что в принципе вроде как едем туда не зря. А есть вот такая чуйка, то что вот прям можем вообще очень удивить. Давай скажем так, давай не будем загадывать. Просто... Постучи по дереву. Да, да. Вы сейчас летите на буткемп, почти Да. двухнедельный. Коротко о планах. Короче, планы какие? Поиграть с другими командами, не с нашего региона, потому что так или иначе стили игры отличаются, драфты отличаются. Можно какие-то интересные стратегии у них позаимствовать. Ну и есть так или иначе план не спалить свои стратегии. Вот с китайцами, я уверен, в этом плане нужно аккуратней. Против них, там, не знаю, можно тетчисом бегать, взрывать. Они не будут понимать, что происходит, а какие-то основные сильные стратегии оставить на потом. Самое главное — сохранить вот эту уверенность на тренировках. Очень важно именно хорошо начать, потому что каждое очко, каждая победа очень важна. Это дает нам возможность выйти в топ-4 группы. А на секундочку выйти в верхнюю сетку — это уже 9-12 место. Один матч ты выиграл, бо-3. Ты уже топ-6. То есть это такой более легкий путь. Соответственно, в верхнюю сетку выйти — это супер важно. Но нужно начинать вот уже с первых игр, побеждать нужно. Все, Андрюх, тебе спасибо за время. Беги на свой рейс, давай кулачок. Да, надо уже. Давай, удачи.